Стоп! Не лечи кашель, пока не узнаешь секрет. Этот рецепт знали наши бабушки, но почти все сегодня делают одну ошибку. Не спеши, слушай травы. Тепло лечит, природа помнит, то, что забыли люди, помнит лес. Запомни простую формулу. 1 ложка ромашки, щепотка чабреца, горячая вода, 5 минут тишины. Это важно. Главная ошибка – люди кладут мед в горячий чай. А бабушки ждали, пока чай станет теплым. Иногда лекарство – это не аптека, это знание, которое почти исчезло. Подпишись, я покажу еще забытые рецепты, которые передавали только своим.